Все россияне дружно и единогласно говорят, да, второму донецкому хирургу Дмитрию Анатольевичу Медведеву. На завтра усилию передовому курсу Дмитрия Анатольевича Медведева очередной партии «Единая Россия». Ура! Триумф! Победа! Петр Ильич Чайковский, дуэт Лизы и Полины из оперы «Пиковая дама». В сопровождении оркестра исполняют Татьяна Печникова и солистка Московского музыкального театра «Новая опера» имени Евгения Голубова, заслуженная артистка России Ирина Ромишевская. Господин Калёв, поздравьте, пожалуйста, Медведева Путина с праздником. Праздником. Пожелайте ему. Спасибо вам большое. Восхищаемся. Вы самый выдающийся дирижер нашего времени. Восхищаемся. И второй президент Сизрок Медведева тоже. Спасибо большое, господин Калёв. Восхищаемся. Спасибо. Браво! Браво!
поздравляем с лучшими наградами, орденами, медалями Дмитрия Андреевича Медведева, Светлане Владимировне, Владимировичу Медведеву, Владимировичу Путину, Александру Владимировну, Екатерину Владимировну, Владимировну Путину, самым красивым золотым голосам всей планеты России. Ария Далила из оперы «Самсон и Далила». Солистка Ирина Рабишевская. Светлане Владимировне, Илье Дмитриевичу Медведеву, Владимировичу Путину, Людмиле Александровне, Екатерине Владимировне. И фестиваля славы и честь России вам, самым красивым мужественным людям на планете, главным героем России и планеты, самым главным человеку 2010-2011 эпохи Дмитрия Анатольевича Медведева, Светлане Владимировне, Илье Дмитриевичу Медведеву, Владимировичу Путину, Владимиру Александре, Марии Владимировне, Екатерине Владимировне, вам главным героем России и всей планеты. Поздравляем вас, мы творческой группой Нестер Метлицкий. Голосуем вместе со всеми участниками 32-го Московского фестиваля Никита Сергеевича Михалкова, госпожа Быстрицкой за второй президентский срок Дмитрия Анатольевича Медведева, за курс самой прогрессивной передовой Дмитрия Анатольевича Медведева, Владимировича Путина, партия «Единая Россия». Медведева, Владимир Путин, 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 Медведева, Владимир Путин,